Меня зовут Ольга, я партнер компании Skinny. Опять получила свою зарплату, чек видели на своей страничке. Вот такой вот номерочек я сняла с обычной карточки. И вот буквально только что перед выходом я зарегистрировала Настю. Настя пришла на золотой пакет. И уже сейчас она заказывает карту, получила обучение. Мы с ней начнем плотно обучаться, делать действия. И уже скоро она начнет получать свои зарплаты, будет регистрировать новых партнеров. А вы также продолжаете сидеть и ждать моря погоды. Годами наблюдайте за нами. Видите, сколько мы зарабатываем, все же нам не верите. Сколько нас можно уже проверять. Хватит думать, сомневаться, присоединяйтесь к нам.